Это анекдот такой. Ну, мужик-печник приходит к тетке. Ну, сделал ей печь, все как надо, там камин, отрегулировал, все нормально, все работает. Она его посадила за стол, есть все такое. И говорит, блин, все хорошо, но, блин, с мужем одни проблемы. Он говорит, а что? Да храпит так громко, что вообще просто жить невозможно, блин. Все профессора там, эти смотрели туда, все, и, ну, бесполезно. Ничего невозможно решить. Он говорит, слушай, ну я не профессор, ничего, но когда он будет спать и начнет храпеть, ты ему ноги раздвинь, короче. И все. Ну хорошо, на следующий день он приходит. Блин, жена ему, ну эта тетка ему накрыла печнику, там вообще стол, поляну, водку, все как надо, да. Говорит, блин, храпеть перестал. Это как так получается? Он говорит, ну слушай, я не профессор, ничего, не академик, но у нас у печников все просто, смотри. Ему ноги раздвинуло, яйца на жопу упали, поддувала нету, значит и дыма нету. Подписывайся.